прославити тебе, дай до тебе доторкнутись, дай потриматись тебе, мої руки, свої руки дай, мої руки Боже, Боже, всі присутності твої, мить солодку дай відчути, щоб ніколи вже мені не забути ми, цю солодку мить, дотику твого. Дай відчути дотику твого, дай мені відчути, дай відчути дотику твого, дай мені відчути, дай відчути дотику твого. Боже, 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 дай відчути дотику твого, дай мені відчути, дай відчути дотику твого. Давайте ми скажемо усі разом. Дай відчути дотику твого. Церква, підніми свої руки до Бога. Дай відчути дотику твого. Дай відчути дотику. Ми бажаємо тебе, наша душа, наше серце, наша плоть бажає тебе. Відкрий своє небо, Господь. Відкрий своє небо, Господь. Ти найкращий діамант, що існує у природі, ти мій перстень золотий, найдобірнішої проби ти. Просто ти мій Бог, Боже, Боже, ти моя окраса, Бог, я тебе носити буду, ти моя принада, Бог, я ніколи не забуду мить дотику твого, дай відчути, дай відчути дотику твого, дай мені відчути, дай відчути дотику твого, дай мені відчути, дай відчути дотику твого, дай мені відчути, дай відчути дотику твого.
возлагаем себя для Тебя, Боже мой. Мы поднимаем Твое знамя, поднимаем Твое имя, Отец. Всем сердцем, всей душой. Иисус, мы любим Тебя. Иисус, мы любим только Тебя. О, мой Иисус. Господь, мы верим в Твое чудо, Отец. Мы верим в Твое прикосновение. Мы верим в Твое исцеление. Твое поднятие. Да, Господь. Верим. О, Боже, мы Иисус. Сердцу моему найдите. Да, еще раз приветствую вас. И вот, как сказала наша сестра пастырь, что есть здесь человек, который пришел, и пришел не случайно. Потому что, к Богу чаще человек приходит, когда у него какая-то нужда, когда у него какая-то проблема. Потому что сам Иисус говорит, что «придите ко мне, труждающие и обремененные, я успокою вас. Возьмите иго мое на себя, ибо оно благо, и бремя мое легко». И вот если эта душа сегодня есть здесь в зале, это человек, у которого может кровоточит рана сердца, у которого может трудности, у кого может эти проблемы, как железобетонная плита, передавили его, ему тяжело. И вот сегодня это как раз лето благоприятное, сегодня день спасения для тебя, мой друг. Может, это сестра будущая наша, может, это брат. И вот однажды, знаете, Бог стучался в мое сердце, Он сердцеведец, и Он прежде наших прошений давно знает, в чем мы имеем нужду. Но Он приходит и стучит в сердце человека, говорит: если ты услышишь, отворишь, я войду, буду вечерять с тобой, и ты со мной. И вот моя жизнь, она не отличалась чем-то хорошим. Она была наполнена проклятия, беззакония, греха. Я пил грех, как холодную воду. Я жил преступной жизнью. Я отсидел в лагерях по звонкам 15 лет, представляете? Меня ненавидели, меня просто презирали, от меня отказывались родители. На мне поставили черную жирную кляксу и выбросили меня, общество выбросило меня, и я умирал в туберкулезной колонии это 36 километров от Каспийского моря. От туберкулеза, двухсторонний распад, 38 килограмм весил, можно было положить в наволочку, знаете, как котенка, и просто выбросить за забор. И вот Иисус проходил, и Он сказал: Виктор, что ты там делаешь в этой туберкулезной зоне? Я говорю: как что? Умираю от туберкулеза. Он говорит: неужели? Ты хочешь жить? Я говорю: конечно, хочу. Он говорит: вставай, пошли за мной. У меня есть для тебя предназначение. У меня есть для тебя призвание. У меня есть для тебя классный план. Аллилуйя. Тебе, Иисус, слава. И знаете, первый раз всегда, когда мы приходим, и коленки может дрожат, знаете, и может думаешь, а что обо мне подумают люди, а что обо мне скажут соседи, мои родственники. А тем более представьте, когда ты зубатый волк или вот эта вот зубатая акула в лагере, и вдруг раз ты приходишь, и тебе говорят ребята: Виктор, что с тобой? Я говорю: я покаялся, я новое творение во Иисусе Христе, все, Иисус живет в моем сердце. Они говорят: у тебя, наверное, температура, тебе надо показаться врачу. Я говорю: ребята, это вам надо показаться врачу. И вот Бог начал меня вести, и вот, прошло время, я приехал в Киев. Не то, что меня кто-то за руку привел, да, Иисус привел меня в Киев за руку, представляете? Я служу Ему в центральной церкви, это такое благословение. В этом году я еду в Полтаву открывать церковь. Я учусь в Евангельской высшей духовной семинарии. Да. И
у меня на прошлой неделе было день рождения. И мне часто снятся пророческие сны. Первый раз снился сон, может кто-то помнит, 3 года назад, когда был летний пост, и я говорил, что мне снился пастырь Сандей, была тарелка украинского борща, и он ел. То есть и Бог дал Украину только ему, как апостолу, как пророку. А второй сон я видел, когда мы с ним катались на качелях, знаете, на качелях. Я говорю: пастырь, не надо раскатываться, потому что я сейчас упаду. Он говорит: Виктор, качай свой дух. Почему? Потому что, ты сильный. Если даже упадешь, Бог ангелам заповедает, на руках понесут, и не приткнешься о камень ногой твою. И я так лечу, и так раз меня руки Божьи подхватывают, и я опускаюсь. И пастор говорит: а ты хотел усомниться. И вот на прошлой неделе снится мне сон, такой забор высокий, и наша церковь, и каждый пытается залезть и помахать пастырю рукой. А он стоит вроде как возвышенность такая, и я оказался проворней. И я залез на этот забор, там какая-то подножье у меня, я машу рукой, я говорю: пастырь Сандей, это я, Виктор, вы же меня помните? Он говорит: да, Виктор. Я говорю: помните, тогда на посте я свидетельствовал, что мне сон снился пророческий? Он говорит: да. А второй сон, вот я вам рассказывал, когда мы на качелях вместе катались, он говорит: а сейчас я учусь, я говорю, в богословской семинарии, в теологической. И он ничего не отвечает, и я смотрю на него и понимаю, что он говорит: а дальше что? Я говорю: пастырь, а дальше что? Где мне учиться? Он говорит: Виктор, тебе нужно учиться в университете Соломона. И в этом году я поступаю в университет Соломона на факультет иудаики, представляете, историко-философский факультет. Почему? Потому что Бог меня ведет через Полтаву в Соединенные Штаты Америки, там 6,5 миллиона хасидий неспасенных, а потом в Иерусалим, чтобы там открыть церковь нашего посольства Божьего во имя Иисуса Христа. И знаете, как она будет называться? Она будет называться «Я есмь». То есть этот предвечный сущий Бог, который сегодня пришел в наши сердца, который живет Духом Святым. И вот если эта душа есть сегодня здесь, почему? Потому что это просто шанс, представляете, Бог дает вам шанс через покаяние прийти и увидеть Божью славу. Почему? Потому что вы можете оставить свои следы на песке истории и сделать что-то для Господа. Не просто жить ради живота своего, а сгореть для Него. Потому что, как Библия говорит, если семя, падшее в землю, не умрет, не принесет плода, а если умрет, принесет много плода. Воздайте Ему великую славу. Аминь. Дайте Богу славу, и можете присесть. Если у вас зубные боли, положите руку на себя и будете исцелены. Если у вас проблема в плече, тоже положите руку на себя. Если у вас нарыв в кишке или в желудке, положите тоже руку на себя в желудке, в животе. Какая-нибудь проблема, ложите руку и примите ваше исцеление во имя Иисуса Христа. Аллилуйя. Ну что ж, как ваши дела, как мы проживаем? Слава Богу, все хорошо или не совсем? Ну что, с Богом мы всегда больше победители. Что бы ни происходило вокруг нас или в стране, мы есть победители во Христе Иисусе. Аминь. Аминь. Ну что ж, откройте, пожалуйста, Библию вашу в книгу Псалтирь. Псалтирь – это Псалом 34 Псалом. 34 Псалом, хочу, чтобы мы читали, 27 стих. Только интересно знать по-украински, есть ли перевод какой-то там у нас в зале? Украинский перевод есть? Библия, да. Возьмите микрофон в зал, чтобы кто-то мог нам помочь читать. Я уже как турист приезжаю в Киев. Правда? Я уже заезжаю как в гостях, чем житель Киева. Я настолько часто начал ездить, что действительно как... Но все равно в гостях хорошо, но дома лучше. Аминь, да? Да, Библию есть, микрофон дайте им читать. А, это там будете читать, да?
Хорошо. Вы можете хорошо считать, нет? Хорошо. Считайте 27 стих. 34, Псалом 34, 27 стих. Хай співають та звеселяться ті, хто бажає мені правоти. Нехай кажуть завжди, хай буде великий Господь, що миру бажає своєму рабові. Понял. Это то же самое, как по-русски, да? Но есть ли какой-то другой, может быть, русский или украинский перевод, который отличается, чем здесь написано? Современный. Что там написано в современном? Есть у тебя такой перевод? Ты знаешь просто, он знает, как написано, как должно быть. И он нам говорит, как должно быть. Дайте ему микрофон, пускай он нам скажет. Но не полностью ты говоришь только последнюю часть. Но именно это и надо. Да радуются И веселиться, и желающие. веселятся, да. В современном переводе написано желающий преуспевания рабу своему. Господь, желающий преуспевания, prosperity, преуспевания рабу своему. Вот там здесь написано так. Так должно звучить. Да радуются и веселятся желающие правоты моей, и говорит непрестанно, да возвеличится Господь, желающий миру. Вот вместо миру, да, вместо слова мира, рабу своему, там в оригинале написано, Господь, желающий процветание рабу своему. Не просто мир, там больше, чем мира написано. Там мир, здоровье и процветание. Вот это полнота, как там должна быть. То есть, да радуются и веселятся желающие правоты моей, то есть Божьей правоты, и который говорит престанно, да возвеличится Господь, желающий процветанию, мира, здоровья рабу своему. То есть слово процветание там в оригинале было написано. Очень важно. То есть Бог говорит нам радоваться и веселиться. А почему мы можем радоваться и веселиться? Мы можем радоваться и веселиться, потому что мы знаем Бога. Бога, который желает процветанию народу своему. Бог желает процветания народа своего. Но еще одно, что там интересно в этом оригинале, в том, что Бог желает процветания рабам своим, которые именно тем людям, которые желают правоты Божьей. Да? Посмотрим первый стих, первый 27 стих. Это. Да радуются и веселятся желающие правоты моей. Но мне нравится лучше, как там написано на английском. Там написано о том, что тот, кто желает увидеть Божьей правды по земле. No. То есть, если ты желаешь видеть Божьей правды по земле, чтобы она распространилась по земле. То есть процветание Бог дает людям, которые желают видеть Божьей правды, чтобы она распространилась по земле. То есть если у тебя есть процветание, должно иметь цель. Процветание, оно должно иметь, как там написано, миссия, цель. Если цель процветания это только для себя, Бог не благословляет, не дает процветание таким людям. Потому что ты будешь использовать это процветание, чтобы себе вредить и другим еще вредить. Или только чтобы свое эго поднимать. А Бог Божий радуется, и Бог желает процветания народу своему и рабу своему, который желает видеть его правдой. Вот давайте проанализируем себя. Насколько мы с вами желаем видеть Божью правду
чтобы она распространилась по всей земле, и чтобы эта правда завоевала несчастье, в которых господствует в наше общество. Вот если вы на самом деле очень желаете увидеть, чтобы было изобилие, и чтобы было процветание Божьей правды, если вы действительно горите желанием покрыть землю Божьей правды, вы желаете его истину, вы желаете его праведность, вы желаете его святость, вы горите этим, чтобы его правда и его праведность восторжествовала в этом обществе, в этой стране. Если вы этим живете, то вы первый кандидат на Божье процветание. Вы понимаете, да? То есть, если вы желаете того, чтобы Божья правда, поэтому написано в Библии, ищите прежде всего Царство Божие и правду Его. То есть, если вы желаете увидеть Его правду, если вы желаете, чтобы правда Его, она распространилась по земле, если вы желаете, чтобы правда Его господствовала по земле, если вы желаете, чтобы Его правда, она возвеличивалась на земле, восторжествовалась на земле, тогда действительно вот вы кандидат. Что вы будете делать с деньгами или с финансами, которые Господь вам даст? Вот она ответит на этот вопрос, насколько ваше сердце готово принять благословение или нет. Вы знаете, у Бога нет проблем в том, чтобы благословлять нас финансово. Но проблема у Бога одна. Кому Он может доверять? Может ли Бог доверять вам? Может ли Бог доверять нам Его процветание? Доверять. Почему именно доверять? А потому что кому-то дает, и в основном люди не используют по назначению. Но назначение Бога прежде всего в том, чтобы финансы эти послужили Его цели. А Его цель, чтобы Его правда и чтобы Его царство накрылось и покрыло всю землю. Чтобы Его праведность накрыла землю. То есть процветание не просто ради процветания. Деньги не просто ради деньги. Вы должны гореть чем-то. То есть Божья правда должна быть ваше желание. Божье царство должно стать вашей целью. И когда царство его, и когда вы горите этим желанием, тем, чтобы его царство восторжествовало, чтобы его правда, чтобы его победа была по всей земле, чтобы все узнали его правду. Если вы этим горите, чтобы творить добро этими деньгами, чтобы использовать его деньги на то, чтобы распространять его царство, утвердить его правду, тогда Бог просто не дождется вас. Но на самом деле мы очень легко это говорим устами. Но на самом деле не так легко, когда деньги попадают нам в руки. Вот давайте проанализируем, как я поступаю, как я себя веду, что я делаю с теми деньгами, когда они попадают мне в руки. То есть это помогает нам понять, насколько действительно я готов. Может быть, я еще не готов. Допустим, может быть, я готов только на то, чтобы давать десятину Богу. Или 15%. На то Бог будет благословлять. Но когда я буду готов на то, чтобы давать Богу 50%, на 50% Бог будет готов, чтобы давать мне больше заработать и больше возможностей. То есть финансы предназначены для одной цели, чтобы искать правду Божью, чтобы использовать финансы, чтобы распространять царство и правду Божью по земле. Что это значит? Допустим, по всему нашему городу мы видим, как деньги творят просто сумасшедшие вещи. Благодаря деньгам казино открыты. Благодаря деньгам люди теряют мужей в казино. Люди теряют сыновей. Из-за денег люди теряют дома, люди теряют деньги, люди используют деньги на разрушение в основном. И Бог, чтобы распространить зло. То есть, вот, допустим, я был сейчас в Мексике недавно, только что приехал из Мексики, между прочим. И там я разговаривал с одной женщиной, и она говорила, помолитесь за моего мужа. Я говорю, хорошо, в чем проблема? Она говорит, ой,
Бог стал благословлять. И проблема. Я говорю, какая проблема? Вы же знаете, когда Бог начинает благословлять, большие деньги поступают, и тогда, как обычно, счастье улетает. Деньги приходят, и счастье через окно улетает. Это по-своему она говорила. Так интересно, так. Я первый раз это слышу. Что деньги приходят, а счастье улетает. Что деньги приходят, и она говорит, так всегда. Что у них тоже по мексиканским сериалам, только об этом я рассказывал, деньги поступают, и счастье улетает. Радость улетает, счастье уходит. Но гармония и семьи уходит полностью. Потому что люди не понимают предназначение денег. Деньги приносят, получается, разрушение. Но оно не должно быть так. Потому что люди не задают этим деньгам цель. Они не задают деньгам конкретики. Они не задают деньгам задание. А надо задавать задание, надо ставить задание, задачу финансам, которые у вас есть. И это то, что даже до того, как она появилась, что если кто-то использует деньги, чтобы распространять смерть, алкоголь, наркотики, табак, что я принимаю решение, Господь, с Твоей помощью, благослови меня деньгами. И я эти деньги будут, наоборот, использовать, чтобы давать людям жизнь, чтобы искать Твою правду, чтобы установить Твою правду. Что люди сейчас говорят о Боге? В основном люди превратно понимают Бога. А я буду использовать деньги мои, чтобы наоборот люди тебя понимали хорошо, чтобы люди воспринимали Бога хорошо. То есть деньги должны иметь задачи. Деньги должны иметь, нужно поставить перед деньгами задачу, миссию. То есть деньги должны проталкивать Божью правду на земле. То есть чтобы его праведность, чтобы его святость, она восторжествовала. Надо использовать деньги, чтобы проститутки не было, допустим. Это значит правду распространять. Надо использовать деньги, чтобы мафия не процветала, и чтобы казино не процветало, или что-то такое. Бог дает разные бремена разным людям. Бог дает разные бремя за что-то разное. Поэтому подумайте, в чем у вас бремя, чтобы в какое направление, чтобы Божья правда восторжествовала. Вот это должно быть цель денег. Особенно сейчас лето пришло, да, молодежь. Лето пришло, и все начнут одеваться, как хотят, все начнут вести себя, как хотят. Как раз это возможность к нам использовать деньги или использовать ресурсы, которые у нас есть, использовать лето, наоборот, чтобы людей утвердить на пути истины, чтобы правду Божью распространять, сделать Божью праведность популярным, сделать Божью правду высоким, на высоком уровне поставить Божью правду. Итак, кому Бог доверяет своим богатствам? Кому Бог очень доверяет богатствам? Во-первых, Бог доверяет своим богатствам тому, который имеет желание, который имеет большая радость, который ставит перед собой целью использовать эти деньги на утверждение Божьей правды на земле. Во-вторых, Иов 36. У кого-то есть еще там микрофон, да? Да, дайте кому-то прочитать. Иов 36 глава, 11-12 стихи. Иов 36, 11-12. Читайте. Иов 36 глава, 11-12 стихи. Неужели так тяжело найти? Если послушают и будут служить Ему, то проведут дни свои в благополучии и лета свои в радости. Если же не послушают, то погибнут от стрелы и умрут в неразумении. Еще раз 11 стих читайте. Если послушают и будут служить Ему,
то проведут дни свои в благополучии, и Вот лета это свои. слово «благополучие» тоже обозначает процветание. Давайте прочтем его как процветание. Посмотрим, как оно звучит. Если послушают и будут служить Ему, то проведут дни свои в процветании, Еще и раз. лета свои. Если послушают и будут служить Ему, Видите, как нужно, что нужно для с деньгами. Бог хочет, чтобы деньгами мы служили Ему и были послушны Ему. То есть обычно люди, у кого есть деньги, тяжело им слушаться. Хочется самому делать то, что хочешь. А Бог хочет, чтобы мы слышались, чтобы мы могли направлять эти деньги так, как Он хочет. И туда, куда Он хочет. То есть, как вам сказать, кому Бог может доверять? Вообще-то тема сегодняшний день, это тема сегодняшней проповедь. Это кому Бог может доверять свое процветание. Кому доверяет Бог процветание? Это, во-первых, то, что мы уже читали там. Какой первый, я сказал? Тот, кто ищет правду Божию, ищет, чтобы правда Божия распространилась по земле. Во-вторых, тот, кто слушает, тот, кто желает иметь деньги и слушаться Богу этими деньгами, с этими деньгами. Слушаться Богу. Вы хотите быть послушны Богу даже в наличии денег. То есть у вас деньги есть в руках, и вы хотите Богу послушны, чтобы Ему служить этими деньгами. И... то проведут дни свои. Не. Два слова. Послушны и... Если послушают и будут служить Ему. И служить. Вот третий, это третий, сразу напишите. Кому Бог доверяет финансы. Первый, кто ищет правду Его. Во-вторых, кто будет послушный с деньгами. Потому что Бог будет вас вести. Бог вам будет говорить, допустим, пожертвуй столько-то туда или столько-то туда. Или я хочу, чтобы эти деньги, допустим, ты вообще не трогал. Или чтобы эти деньги ты вложил в такую инвестицию или в другой. Или эти деньги, чтобы ты построил церковь кому-то, Богу. Или, послушность, оно нужно. Вот Бог может доверять деньгами те, которые послушны Ему. Бог может тебе говорить, вообще, только вкладывать. Или Бог может говорить, вообще не трогай, только... Или Бог может что угодно говорить. Но послушание очень важно. Кто может слышать, то, как Бог его ведет, и что ему Бог говорит, вот тот действительно достоин Божьего процветания. Потому Бог может доверять. Еще раз говорю, Богу дать нам процветание не проблема. Но его проблема в чем? Кому Он может доверять? Сможет ли нам доверять или нет? Вот поэтому я и задаю вам этот вопрос. Может ли вам Бог доверять Его процветанию или нет? Бог может тебя доверить или нет? А это узнается с малого. Потому что пока ничего нет, мы можем говорить, ура, поехал, да, доверь. Но с малого мы можем спросить у Бога, сможет ли Бог нам доверять Его процветанию? Послушание и после послушания служить. Кто может служить Богу, это третий пункт. Кому Бог может доверять, что если Он даст ему эти деньги, что этот человек будет ему служить этими деньгами. Если Бог не доверяет, это только Его деньги, это не мои деньги.